Ребята, всем привет! С вами Алексей и канал Эльфбрик. Сегодня в этом ролике я покажу чудесное времяпровождение главного героя, то есть меня. Да, я так выгляжу в мире Лего. Я гитарист, я умею играть на гитаре, и вот она гитара. Раз, два, три, поехали! Ну что, теперь все по порядку, но не забудь поставить лайк. Под яблоней у костерка я собрал героев Звездных войн на барбекю, чтобы попеть им песни под гитару. Так как аудитория очень даже разношерстная, я спрятал бластер сзади, чтобы если что защищаться. Что видимо, Асока Тано играет на джамбе, она очень музыкальная. R2-D2 раздает пирожки и всякие сладости. Лорд Дарт Вейдер шепчет мне на ухо свои планы. Эвок играет костями на шлеме штурмовика, а перед всеми горит динамит, и все очень меланхолично на него смотрят, когда это все же взорвется. Люк Скайуокер ест мороженое, да. И есть, кстати, малыш Йоды, это из новых Звездных войн. Такая картина, ребят. И все это под звучные аккорды гитары. Таким образом, я собрал своих любимых героев. Да, кстати, смотрите, у Дарта Вейдера розовая кружка. Это что-то с чем-то, это очень смешно, и я очень сильно смеялся, когда это делал. Ребят, спасибо, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, и с вами, как всегда, Эльфбрик. Всем пока!